134 роки тому, 24 березня 1882 року, німецький мікробіолог Роберт Кох оголосив про відкриття бактерій туберкульозу. Як показали проведені дослідження, сьогодні має місце недостатня інформованість населення з питань профілактики лікування та боротьби з туберкульозом. Щоб зупинити та перемогти цю хворобу, усі мають зрозуміти, що без обізнаності населення про туберкульоз, боротьба з ним приречена на невдачу. Тому сьогодні до нашої студії ми Просили лікаря, який розкаже нам, як же захиститися від цієї хвороби. Сьогодні у нас в гостях заступник директора територіального медичного об'єднання фтизіатрії в місті Києві, лікар фтизіатр Владислав Штанько. Доброго ранку, день. Дякуємо, що ви завітали до нас. Ми сьогодні в день ось цей такий день, який присвячений в принципі, боротьбі з туберкульозом. Якраз про нього і хотіли б поговорити. Чи є якась статистика взагалі от, захворювань туберкульозом за минулий рік? Ви володієте нею, розкажіть Конечно. нам. Звісно, є статистика, uh, тим більше очікувати, що туберкульоз це інфекціонер. Это социально обусловленное заболевание. Естественно, угу. статистика ведется. и, и Конечно. Значит, э, в городе Киеве на учете состоит 11, э, 13 114 человек. 13 тысяч. Да. 13 000. да. Это в Киеве. На учете, да. Ага вот из них э, с активными формами туберкулеза э, 1814 человек из которых 1136 человек это бактериювыделители то угу. есть это те люди которые заразны, и те люди которые проходят лечение сейчас в противотуберкулезных учреждениях города киева угу. вот. то -то, ну, я, я бы сказал так немала цифра цифра не маленькая но э, почему она такая в принципе, не маленькая. Uh -huh. На учете у нас после того, как человек переболел туберкулезом, он состоит на учете еще в течение трех лет. Uh -huh. Вот от этого и получается, что у нас достаточно большие цифры. Uh -huh. вот. На самом деле э -э необходимо обращать внимание на количество больных с активными формами туберкулеза, и надо обращать внимание на заболеваемость. Uh -huh. Это такой показатель, который у нас э, в городе Киеве сейчас он составляет 46,2 э, 46 на 100 тысяч населения. Uh -huh, uh -huh. Вот это все показатели измеряются на 100 тысяч. Был он у нас в прошлом году, за 2014 год он был так, -так да, 43,3. То есть сейчас на 6% он немножко у нас подрос. Uh -huh. вот. э, с чем это связано? Это связано... Э, опять-таки с более активной работой врачей фтизиатров И э, если его сравнивать в динамике с показателем смертности, к сожалению, от этой э, я, болезни, я, да, я люди умирают, да, вот, э, то смертность у нас значительно пошла вниз. То есть был 7,2, стал 5,3 ну, на 100 тысяч Богу. населения, да. И э, если посмотреть э, заболеваемость по отношению к смертности, то получается, что это... На самом деле не отрицательная динаміка, а позитивна, яка показує, що в втізіатори хорошо ділять своє Угу. Ну, ми вам дякуємо. Дійсно. Дійсно, я, я маю на увазі дякуємо за вашу роботу, за те, що дійсно досягаєте ось таких все ж таки, успіхів, я би сказав. А якщо в ну я не знаю, чи володієте ви такою інформацією, порівняні з іншими країнами. Украина стоит. Давайте мы посмотрим э, сначала с показателями средними показателями по Украине, uh -huh. город Киев, и тогда можно будет э, о чем-то говорить. Uh -huh. По Украине показатель э, был 59,5 в 2014 год так uh -huh. и 55,9 э, за 2015 год. Uh -huh. И вот если сравнить 46,2 и 55,9, то у нас э, показатель значительно ниже, чем в среднем по Украине. Тобто це uh -huh. не так-то вже плохо. Uh -huh. Зрозуміло. Ну добре, давайте тоді більш практично до, ну, до самої хвороби, взагалі. От які б ви сказали методи профілактики туберкульозу, як потрібно готуватись до того, щоб не захворіти, ну, якщо можна так сказати, uh, ви знаєте, напевно, це буде звучать очень банально. Ну так, вот. але це потрібно знати. Це да, необхідно знати. Uh -huh. Давайте начнем, наверное, сначала с основных симптомов заболевания, а потом… Без проблем. Вот так, наверное, будет удобно. Без проблем. Значит, основные симптомы – это кашель более двух недель. Так, не Кашель с мокротой, угу. может быть, с кровохарканием. Угу. Это температура до 37-37,5. Угу. Это ночные поты. То есть человек днем потеря. все ничего, а ночью хоть, извините, выжимай подушку, одеяло и все остальное. Угу. Это потеря веса, боль в грудной клетке, одышка, слабость, э, вялость и апатия. То есть это все ознаки, что уже людина хвора? Это ознаки того, что есть подозрение на туберкулез ага. и есть необходимость обратиться к врачу. Угу. Всего лишь это вот угу. настороженность. Угу. Угу. А врач уже, естественно, проведя соответствующую диагностику, скажет да или нет. Угу. Теперь к какому врачу надо обращаться? Так. Обращаться необходимо к врачу либо в, семейной, в амбулаторию семейной медицины, либо в поликлинику, у кого какие формы сохранились. Угу. Обращаться к терапевту. Они все в курсе дела проводят первичный осмотр, берут первичные анализы и уже потом, если есть необходимость, отправляют к нам к Uh -huh. Ну, а дивіться, от дивіться, якщо є підозра на те, що людина от, захворіє, їй потрібно вже там, я не знаю, маску якусь одягати, щоб когось не щоб вдома не захворіли люди. Що взагалі відбувається після того, коли от, людину просто її забирають в лікарню на якийсь час, на, на кілька місяців, наскільки я знаю? Що відбувається, розкажіть більше? Значить, є туберкульоз заразної форми uh -huh. туберкульозу, і є не заразні форми туберкульозу. Uh -huh. Заразні форми, як правило, це Самые опасные формы угу. для окружающих людей. Так. Это когда человек с кашлем, с мокротой выделяет э, микобактерии туберкулеза возбудитель угу. в окружающую среду. Угу. Естественно, такого человека необходимо изолировать от окружающих. Угу. Да. Даже начать с маски угу. для такого человека. Его необходимо срочно к врачу. Если есть необходимость, врач его кладет в стационарное отделение туберкулезной больницы, uh -huh. где его проводят соответствующее лечение. Причем это лечение полностью бесплатное. Uh -huh. Это на себя взяло государство. Uh -huh. вот. Лечат его противотуберкулезными препаратами и выписывают из больницы, когда он перестает быть опасен для окружающих. Uh -huh. так. А... а лечение продолжается. А, то есть да. в дома еще он продолжает да. Ну а с родичами, теми, кто жив с ним, их нужно глянуть? А... Конечно, врач-физиатр выходит на место. Додому, до да, вместе uh -huh. с врачом-эпидемиологом. Они осматривают боль... э, окружающих. Uh -huh. Если есть необходимость, проводится химиопрофилактика по показаниям. Да. Если нет необходимости, значит, естественно, она не проводится. То есть там это такой достаточно сложный uh -huh. момент. Это uh -huh. решается уже на месте. Сразу, uh -huh. цікаво. Все-таки повытаемся до профилактики. Да. методи профилактики. Методы профилактики. То Туберкулез это инфекционное заболевание и развивается практически у тех людей, у которых есть проблемы с иммунной системой, то есть наши защитные силы организма не срабатывают. Угу. Вот. То естественно профилактика направлена на то, чтобы э, ну, защитные силы организма у нас покращены им именно да, в да. так? Угу. Скажем так. Значит, что для этого нужно? прежде всего, беречь самому своего, свое здоровье. Не перетруждаться, не переохлаждаться, э -э, противопоказаны вот эти изнуряющие диеты, <связывая> опять-таки алкоголь, наркотики, курение. Исключить? <связывая> да, Убовь, так, так, и да. Вот это надо все поисключать дальше если вы работаете где-то в помещении где очень много людей регулярное проветривание Потребный. вот больше находиться на свежем воздухе активный образ жизни спорт только приветствуется угу. и полноценное питание. Угу. Зрозуміло. Тобто выходит так, если оц, оцей весь комплекс этих э, профилактичных э, за, заходів я буду сохранять, я ну, не, скажем так, зараза до мене не причепиться, если можно так сказать, так? Чи я просто? Ну... Давайте по-другому посмотрим. Давайте. Не то, что не прицепится. Как показывает статистика, а это вещь упрямая, так. 95% процентов населения после 30 лет в бывших странах СНГ уже инфицирована микобактерией туберкулеза. Mm -hmm. То есть она есть в каждом из нас, но mm -hmm. она себе спокойно спит, она нас не трогает, у ней нет сил бороться с нашим организмом. Вот так? Если только иммунитет слабший. Да ослабляется, причем значительно ослабляется. Угу. Вот тут она может так сказать, расправляя плечи да, и сказать Привет. Да. Ага. И вот тут у нас есть э, шанс развития, шанс развития инфекции. Угу. Особенно это э, касается тех людей, которые ВИЧ позитивные. У, у, -у, -у. них э, ВИЧ э, ну, так. инфекция поражает у -у -у. иммунную систему, и на этом фоне вполне, вполне, вполне. У -у -у. Як, чи потрібно взагалі і як часто перевірятися у лікаря, От взагалі, от, маючи на увазі, щоб не захворіти на туберкульоз? Чи просто спостерігати за собою, якщо я нормально все почуваю, до лікаря можна не йти? Звісно, ежегодно проходити медосмотр. І uh -huh. не тільки у відносительно легких. Uh -huh. Єжегодний медосмотр, в принципі, показаний всім людям, коли різні лікарі різних спеціальностей осматривають, угу. опрашують і своєчасно виявляють симптоми многих заболівань, в тому числі і туберкульозу. Угу. Ну на жаль, в нашій країні усякому разі мені здається, що от скільки разів вже говориться всім, що потрібно проводити такий медогляд, але ж ніхто ну, не кажу ніхто, але більшість, напевно, цього не роблять. Почему вы так говорите? Нет, как раз делают. Да. Часть э, активная часть населения э, проводит э, медосмотр. Угу. Причем я вам скажу, что э, многие предприятия, где м, руководство заинтересовано, чтобы сотрудники нормально Боже работали, здоровья. они это дело организовывают, они это дело там финансируют, стимулируют, угу. чтобы все прошли медосмотр. И это правильно. Угу. Здоровые, здоровые сотрудники, это нет выплат по больничным листам, вы же сами понимаете. Это дешевле. Да, это намного це дешевше, дешевле. Да. Ну, действительно, нужно это делать. Ну, и, возможно, коротко нам расскажите, каким же образом лекарствуют туберкулез? До чего, если человек заболел, до чего нужно быть готовым? Это просто какие-то препараты? Да. Якісь... Давайте я вам расскажу. Так, будь ласка. Лечение туберкулеза длительное. Uh -huh. Минимум 6 месяцев, uh -huh. а так до 2 лет и больше. Uh -huh. Да, все зависит от формы туберкулеза. То есть, несколько то месяцев в лекарне, а потом уже в uh -huh. дома лекуешься? Да? есть э, туберкулез чувствительный, который лечится препаратами первого ряда, и он достаточно, ну, достаточно легко лечится, полгода. Uh -huh. Uh -huh. Так? А есть химиорезистентные формы, которые который не к многим препаратам противотуберкулезным, и его надо лечить очень долго. Угу. Лечение туберкулеза состоит из двух частей. Интенсивная фаза и поддерживающая фаза. Интенсивная фаза ⁇ это когда вот человек, он бактериовыделитель, он должен находиться в больнице. Угу. Вот. вот он там лечится. Как только он перестает выделять в окружающую среду микобактерии, его выписывают, и дальше он идет на поддержку. Это за честь месяцев. Ну, обычно для активного туберкулеза это где-то 2-3 месяца, угу. э, для чувствительного. Для химиорезистентного это 8. У -у -у. Да. У -у -у. Это тяжело, это очень тяжело. Это таблетки, это уколы. Но это... А выдвидывать таких людей можно? Нет, Пожалуйста, можно. Во Во-первых, э Людям объясняют, которые заболели, что uh -huh. при общении с окружающими они должны одевать маску. Uh -huh. Можно, конечно. Uh -huh. От маска достатньо захищає именно... Угу. Ну і якщо людина вийшла все ж таки з лікарні, вже, вона вже не є, є небезпечною, Тобто да. можна спокійно з нею спілкуватися, Совершенно, не боятися, абсолютно да. нормальна людина. Да. Просто вона далі продовжує лікуватися. Звісно. Угу. Зрозуміло. Що ж, дуже дякую. Цікава інформація. Хоча зазвичай всі всі плакати в нас багато написано, але мало їх хто читає і. Про це потрібно знати до цього потрібно бути готовим завжди. Тому що ніхто не застрахований. Ніхто так, це Дякуємо, що були з нами, Пожалуйста. друзі. Я нагадую, ми сьогодні говорили про туберкульоз. З нами сьогодні був лікар-тесіатр Владислав Штанько. У нас зараз невеличка пауза, але ми далі продовжимо. Ще буде багато цікавого.